Уже на улице темно, и детский дом заснул давно, а девочка глядит в окно и думает о маме. Вот вышла из-за туч луна, она на небе так нужна, все спят, в детдоме тишина, лишь плачет девочка одна. Вчера им дали всем конфет, и спонсор внес велосипед, и даже вкусный был обед. Все хорошо, но мамы нет. Уже светлеет небосвод. Девчонка свято верит, ждет, что мамочка ее придет. Не может быть иначе. Скрипит тихонечко кровать. Как долго ей осталось ждать? Но как ты, мама, можешь спать, когда ребенок плачет? К утру слипаются глаза, и по щеке ползет слеза. Ну и во сне упрямо малышка шепчет: «Мама».